Приветствую, уважаемые! Ну что ж, сегодня у нас будет довольно необычный, скажем так, предмет обзора. Все дело в том, что мы сегодня смотрим вот на такие вот прикольные колоночки, я бы назвал это все-таки колоночками. Производитель Deluxe Acoustics, причем это Санкт-Петербург, прошу заметить, не хухры-мухры. Первое, что бросается в глаза, это то, что они, во-первых, сферические. Ну, сфера, в принципе, штука не совсем уникальная на рынке, конечно, очень редко встречается, но тем не менее. Сфера нужна для чего? Чтобы избавиться от паразитных отражений внутри корпуса. Ну, когда у вас такой стандартный квадратный кубический, там, естественно, все как-то бьется, все отражается, все мешает нормально звучать. Здесь сфера, соответственно, там все так не бьется. Ну и плюс, если мы посмотрим фазоинвертор, там увидим, не знаю, вы, наверное, не увидите, но тем не менее, просто поверьте, там такая плотная обработка корпуса изнутри, чтобы не было дополнительных каких еще отражений. То есть звукопоглощение тоже есть в нужном объеме, в нужном формате, правильно рассчитанное. Значит, второй момент, это, конечно, то, что она флокированная. Флок — это очень прикольно по ощущениям и очень прикольно с точки зрения визуальной. Я не знаю, покажет ли моя бытовушная Сонька вот то, что я вижу глазами, но тем не менее. У меня этот цвет, это такой вот, знаете, зеленый с желтизной, такой вот цвет, как мне хочется сказать, цвет доллара, причем это с металлическим отблеском, он очень прикольно играет на свету, очень так богато, причем по-хорошему богато и дорого выглядит. Не знаю, опять же, передаст ли эта камера, но вот реально на нее приятно очень смотреть. Это, наверное, одна из самых красивых колонок, которые я видел. И ее хочется трогать, она мягкая, все-таки такая пушистенькая колоночка. Говорят, что флок здесь очень хорошо сделан, то есть клеевая основа там просто термоядерная, и даже если вы постоянно будете подходить, там, колоночка, будете ее там поглаживать и чесать, то она все равно простоит у вас очень долго. Ну, будем надеяться, хотя не знаю, зачем долго чесать колонки, ну, мало ли любителей. Флок есть, естественно, по всей поверхности самой системы. Спереди кольцо раз и спереди кольцо 2. Понятное дело, что вы сможете выбрать цвета, если вам нужно будет какие-то другие, вам обязательно их сделают. Все, договориться можно. Тем не менее, здесь еще вот это вот кольцо флокированное. Это не просто для дизайна, но еще и для, опять же, борьбы с паразитными какими-то призвуками, дополнительными ненужными излучениями. Это все тоже просчитано и тоже все типа правильно сделано. То есть не просто так. Что могу сказать? Дальше. Дальше по дизайну, конечно, пойдем. Это акустика пассивная, то есть усилка у него нету. Вам придется иметь или свой, скорее всего, вы его имеете, если вы засматриваетесь на такую вещь. Или, в крайнем случае, можете взять какой-нибудь, купить хотя бы не очень дорогой китайский. Вполне себе подойдет. Соответственно, клеммочки, все аккуратненько сделано. Да, будут варианты таких же вот этих вот колонок, но уже скажем так, гибридном исполнении. То есть она будет и пассивная, и активная. Там будет встроен усилок, там будет встроен причем Bluetooth еще. То есть вы сможете подключать ваш, например, мобильник и слушать музыку на них. Причем, если у вас будет внешний усилок свой, вы сможете или использовать встроенный с Bluetooth, или выключать его, использовать систему как пассивную. То есть вот такая вот уникальная штука, вроде такого нигде нету. Когда вы можете выбирать активный или пассивный режим работы акустической системы. Ножка и вот такая вот стеклянная подставочка. Здесь у нас логотип Deluxe Acoustics. Снизу металлическое основание, резиновые ножки и заглушечка. Ну и, естественно, номер, сопротивление, модель там и так далее. Что могу сказать теперь по звуку? Самое важное, понятное дело, звук. Когда я вот принес ее, когда я поставил ее, я думал, господи, штука такая вроде небольшая. Она вроде как а-ля компьютерная дама. Ну да, красиво, прикольно, дорого, понятно. Это все логично. Кстати, штука стоит в районе 36 тысяч рублей, чтобы вы просто понимали, о чем речь. Думаю, сейчас послушаем, как оно звучит. Понятное дело, можно там развернуть, повернуть это, да. Поставил, накачал, взял, точнее, готовых кучу своих там исходников, не сжатых разных жанров и начал слушать. Что я могу сказать? Во-первых, здесь безумный бас. Не в плане безумный, что он плохой, а в плане безумный, что он, во-первых, его достаточно, но он не перегружен. И, во-вторых, он очень глубокий. То есть он вот туда, куда-то уходит. Я, например, особенно это оценил на композициях саундтреки к последнему Думу, если слышали, найдите, там прямо такой вот саббас есть.
И он это выдает. Вот если закрыть глаза, вы думаете, господи, нифига себе, там такая система отдельная звуковая стоит, там какой-то сабвуфер, а вы вроде как слушаете с маленькой колоночки. Как? А вот так. Вот реально он так звучит. Вот эта акустическая система может это выдать. Серединка вполне себе нормальная, ну и верх тоже такой вполне себе музыкальный. То есть эта колонка, понятное дело, не является чем-то аналитическим. Понятное дело, перед нами не сухой монитор, предназначенный для мониторинга звука, да, для работы, для мастеринга, сведения. Вот эта штука именно для музыки, именно для удовольствия. Музыкальное решение. И вы должны это понимать, поэтому, ну, как бы для работы можно, конечно, надо просто понимать, зачем и что. Интересный вкусный звук. Я не могу в нем выделить какие-то такие явные перекосы. В нем, ну, нету этого всего. То есть он звучит хорошо, да, вот плотный бас, нормальная серединка. Очень, вот больше всего мне, кстати, на нем понравилось или электронщина, или джаз. Вот джаз — это просто отрыв башки. Вот все вот эти нюансы, все какие-то аспекты воспроизведения, все какие-то вот тонкости игры, вот, например, контрабас, да, вот струна, которая была щипком взята, вот вы чувствуете вот этот щипок, он прямо чуть ли не физически ощущается, это настолько классно сделано, то есть вот эти малышки, ну, в общем, она маленькая, видите, я вот держу ее пальцами, она не такая тяжелая, между прочим, то есть его вполне обычный человек спокойно несет даже в своей коробке, не вопрос. Но, тем не менее, она дает очень прикольный звук. Хороший, приятный музыкальный звук, который хочется слушать. Он не раздражает своими какими-то супер особенностями. Да, вот бывает там перекос, там вилка явный. Здесь нету этой такой вилки. Но при этом всем хватит баса. Всем хватит баса и по частотной характеристике, и по насыщенности этого дела. Ну и плюс они классно выглядят. Что могу сказать? В очередной раз я с радостью могу заявить, наши могут делать классные вещи. Да, эти вещи не будут дешевыми, но эти вещи будут вполне себе конкурировать с хорошими образцами европейскими, а то и давать им, условно говоря, жару, не сказать хуже. Поэтому вот, пожалуйста, если вы ищете чего-нибудь такого необычненького и хочется что-нибудь послушать, вот рассмотрите вот такую вот вещичку. Deluxe Acoustics. Поэтому я был по-хорошему удивлен. И, собственно говоря, хочу спасибо сказать самой Deluxe Acoustics за то, что дали мне ее послушать, привезли вот эту замечательную вещь. Мне даже расставаться с ней, мягко говоря, жалко. Я бы себе такие купил, были бы деньги-то. Но пока нету, пока я все спустил на компьютер. Если, кстати, не смотрели эту историю про умерший Mac и собранный новый комп, посмотрите, это последние мои видео. Тем не менее, я еще раз говорю, ребята, молодцы, мне понравилось, ну, а с вами я прощаюсь, но ненадолго, ибо скоро будут новые обзоры. Пока-пока.